Блатной мир повсеместно входит в гражданскую жизнь, начиная с амнистии после смерти Сталина, с холодного лета 1953 года, когда разом выпустили свыше миллиона уголовников. Еще дореволюционный словарь блатоты впервые узнает вся страна, не догадываясь, откуда взялись эти слова. Тю, а я думал, тут-то без понта, без мазы, а тут-то такой беседер. Шмон, шмонать, обыск, обыскивать. От шмоне на идиш 8. Час вечернего обыска в камерах и бараках. Ксива – документ. От ктива на иврите – написание. Параша – от переш на иврите – кал. Мусор – милиционер. От мосор на иврите – доносчик. Шухер – тревога, опасность. От шахар на иврите – черный. В соответствии с происхождением сленга, блатные и приблатненные из любых мест подпускают в речи одесский говор. Шо, тут-то кто-то шо-то каза, или меня-то послышалося? Потом из ГУЛАГа стали освобождать и политических. И среди блатных песен оказались и политические песни.